Смотри, кажется, скоро дождь начнется. Страшные такие. Эти тучи. Правда? Ага, точно, что очень страшно. Даже молнию, вон и гром слышно. Ой, страшно. Пошли домой лучше. Сейчас пойдем, пошли. Сейчас будем ехать. Погодку, что мы дома, человечиха. Точно. Меня этот дождь так напугал. Хотя он еще и не начался. Но то, что он уже собирался начаться, меня это уже напугало. Я раньше такого не видел. Ты что имеешь в виду? Раньше ты такого не видел. Что ты не видел? Дождя не видел? Ну да. Как тебе гром, молнии и тучи Ой. сами? Этот гром такой, он такой бам-барабам. Я так испугался. Ты сильно испугался чего? Грома или молнии? Грома, он такой бам-барабам. Ага, А понятно. молния такая просто сверкнула, я ее даже не заметил. Ты хотела её просто рассмотреть, ты имела в виду? Да. Мгм. Понятно. А еще я хочу тебе предложить это, нарисовать ее, вот эту вот дождь, тучку, Ага. грозу. Хорошо, давай нарисуем. Я вот этот раз я хочу рисовать, ну пусть будет красками. Хорошо, давай пусть будет краска. А еще я вот такую песенку классную услышал. Про дождь, когда я еще не знал, что это такое, и вообще просто ничего про него не знал. Так вот, я сейчас ее хочу спеть. Ну хорошо, давай только ты сначала споешь, а потом мы нарисуем или как? Да. Ну хорошо, давай договорились. Кап-кап, тук-тук-тук, по стеклу раздался стук. Это дождик поутру разбудил всю детвору. Это дождик поутру разбудил всю детвору. Кап-кап, дон-дон-дон, капли начали трезвон. Если выйдете гулять, не забудьте зонтик взять. Если выйдете гулять, не забудьте зонтик взять. Кап-кап, кап-кап-кап, у дождя веселый нрав. Завтра утром мы опять под дождем пойдем гулять. Завтра утром мы опять под дождем пойдем гулять. Рисовать тучку нам понадобится карандаш, резинка, листок А4 формат бумаги. Для смешивания краски палитра и гуашь. Ну, краска значит вода. Нарисуем контур будущей тучки. Теперь нарисуем глазки. Они будут не маленькие. Для того, чтобы глазки были более живыми, оставим пробелы. И маленькие блики при раскрашивании, потом это даст эффект живых глаз. Нарисуем ротик. И украсить нашу тучку нам поможет симпатичная цитрина. Так получается. А теперь для того, чтобы дождик был правдоподобным, мы рисуем тучку, дорисуем капельки.
Можно их рисовать еще вот таким образом. Это уже по желанию. Можно так, а можно по-другому, как вам подскажет ваше внутреннее я. А для того, чтобы правдоподобно выглядел сам дождик и тучка, можно нарисовать лужицу. А в лужице можно нарисовать еще кружочки от капелек. Вы же все обращали внимание, что когда дождь падает, в луже образуются такие круги, как от камушка в речке. Теперь возьмем и раскрасим нашу точку. Сначала сделаем основной фон здесь, он будет более светлый. Потом прорисуем края, прическу и на луже все. Что надо рисовать, тоже подведем. И тучку мы смешаем белую и синюю краску в палитре, добавивши чуть-чуть воды, чтобы она не была слишком густая. И для начала, соответственно, обведем саму тучку и начнем ее раскрашивать. Там, где контур темного цвета, можно не бояться, кроме глаз желательно. Там же белое должно быть, а тут черное. Все остальное закрашиваем голубым и раскрашиваем лужу светлым тоном. Для того, чтобы выделить прическу, обрисовать капельки, ввести контур самой тучки и лужи, прорисовать следы от капель, мы смешаем нашу бледно-голубую краску с синим и получим цвет более насыщенный. Но не будем делать его темно-синим. Если надо, подрисуем им уже в конце. И на этом пока будет все. Но для того, чтобы капельки получились более естественные, похожие на капельки, надо будет сделать либо при разрисовывании белое пятнышко, либо же просто добавить его вот тут белой краской. Рисовать желательно стараться кончиком кисточки, тогда оно получится более нежно и красиво. Прорисовывать детали лучше тонко. Где надо по надобности уже сделать потолще, там можно делать потолще. Для того, чтобы прическа смотрелась более оригинально, мы сначала ее обведем, а потом вот такими штришками чуть-чуть ее как бы прорисуем. Вы знаете, когда вы смотрите на небо, тучки такие, они как получаются объемные, можно так сказать. А вот этот эффект как раз пушистости, что ли, такой, будет создавать вот эти прорисовочки. Их можно будет сделать и по всей тучке. Сначала мы введем контур, а потом сделаем такие прорисовочки. Вот так получается у нас прическа. Для того, чтобы капелька была более объемная, тоже можно сделать небольшие штришки. Но все это надо делать кончиком кисточки. Тогда будет получаться очень симпатично. Также самое можно сделать прорисовочки вот тут. Прорисовочки как волнами такие вот тут. Ну, такими где-то прерванными. Потому что вода же она делает рябь. Капли упавшие. И точно такие же прорисовки будем делать вот тут, на тучке на самой. Она в области щечек сделаем тоже более такие объемные в виде кружочков прорисовки. Получится пушистая тучка. Будет эффект объемности. Обрисуем глазки, обведем их черным, зарисуем срединки, нарисуем ротик,
Также потом оставим белые блики на карту. Нарисуем ротик. Обведем глазки. Раскрасим их соединим черным. И тучка будет выглядеть совсем по-другому. Более живой и интересный. Выглядело более натурально, естественно, и выглядело более такой, я не знаю. Короче, ее надо просто прорисовать более темным тоном. А для этого в более светлый тон надо добавить чуть-чуть зеленую и смешать ее с черным. Она подсохнет, она будет иметь очень интересный вид, будет как объемная трава выглядеть. По более светлому тону рисуем более темным. Когда высохнет, поменяет цвет. Ну вот мы в принципе закончили наш рисунок с тучкой, которую хотел наш кошелешек. Принимай, кошелеша, работу. Как тебе нравится? Что, кошелешечка, как тебе рисунок? Понравилось ли тебе, как мы с тобой рисовали сегодня тучку? Да, это очень хорошо получилось, прям прекрасно. Ты будешь пробовать еще сам рисовать теперь? Конечно. Вот прям даже сейчас пойду и попробую. Хорошо. Ты подумай, пожалуйста, что мы будем рисовать дальше. Хорошо. Нам же надо будет придумать, что мы будем рисовать и чем мы будем рисовать, что тебя заинтересует. Ладно, побегу я порисую. До встречи. Пока.